птицы бестелесные. Живут на синем небе, катаются на облаках. Когда трудно кому, одевают белые крылья и летят на помощь. Девочка, а у девочки был плюшевый мишка. На небе жил ангел. Ангел летал над домом, где жила девочка. Ангел ее охранял. Когда девочке бывало грустно, ангел спускался с неба и забирал ее с собой. И они катались на облаках. Однажды, во время звездопада, девочка стала ловить звезды. Девочка сказала ангелу: «Они красивые, как листья на деревьях». Ангел сказал: «На небе все красиво, только ты их отпусти, пусть летят, куда им Бог велел лететь». Возвращалась домой и рассказывала Мишке, как была в гостях у ангела. Там музыка воздушная, и ангелы водят хороводы, а вокруг летают звезды. Летают звезды. Ходил по небу и думал про листья на деревьях. Неужели они правда красивые, как звезды? Буду на земле. Надо посмотреть, какие они, листья на деревьях. А плюшевый мишка не слушался хозяйку. Гулял без галош по лужам. И заболел. Девочка плакала, потому что жалела Мишку, и ей было грустно. А когда грустно кому-нибудь на земле, с неба к нему прилетает ангел. И вот ангел полетел. Thank you.
разбиться, если кому-то грустно. Изменить маршрут, если кому-то грустно. Ангел пришел в город. В городе были машины, много-много машин. Ангел спросил: «Вы не видели девочку с плюшевой мишкой?» Еще в городе были люди, много-много людей. Ангел спросил: «Вы не видели девочку с плюшевой мишкой?» Ангел ведь бестелесный. Еще в городе были веселые витрины. Много-много витрин. Ангел хотел спросить у витрин, но увидел себя в стекле и сказал: «Наверное, я больше не ангел». И ангел заплакал бы, если бы ангелы умели плакать. Если ангел хочет плакать, его обязательно надо утешить. И девочка взяла плюшевого мишку и полетела к ангелу и сказала ему: «Смотри, мишка выздоровел. Ты ангел. Я точно знаю, ты настоящий ангел». И тогда ангел раздвинул небо, как занавес в театре. А на небе был праздник. Они полетели на праздник, который на небе. Ангел, девочка и плюшевый мишка. Мишка хотел поймать звездочку на память, а девочка сказала: «Отпусти, пусть летит, куда ей Бог велел лететь».